Кто такие офисные сирены и чем их образ отличается от базового офис-код? Образ сирены сочетает элементы строгого делового стиля с акцентами на женственность, смелость и чувственность. Образ строится на контрасте. Классические офисные вещи подаются с дерзким, соблазнительным акцентом. Стиль вдохновлен корпоративной модой конца 90-х. Ключевым референсом стал образ героини Жизель Бютхен в фильме «Дьявол носит Прада». Основные черты образа. Приталенные жакеты и рубашки, облегающие топы, обувь на каблуке зачастую выбирается позицией на каблуке Kitten Hill или же ботильон. Ключевым аксессуаром пикантного образа становятся очки с прозрачными стеклами. На сайте Витачи вы найдете не только элементы этого стиля, но и готовые подборки для стильных и дерзких образов.